У центрі дитячої творчості Сонях відкрили новий сезон для обдарованих малюків Саксаганського району. Педагоги та вихованці влаштували для гостей справжній день відкритих дверей. Розмаїття талантів у нашому наступному сюжеті. Світ дітей, творчості та веселощів. Так позиціонують себе гуртківці центру дитячої творчості Сонях Саксаганського району. Тут навчаються художники і дизайнери, співаки, танцюристи, спортсмени і лінгвісти. Кожен знаходить собі заняття до душі. Мой коллектив ⁇ Гармония ⁇ Нам 15 лет. Желаю, чтобы много детей к нам приходило и чтобы наш коллектив стал самым лучшим в мире. Мы уже ехали на разные конкурсы и не всегда, конечно, побеждали. Иногда было второе место, иногда первое. Но мы не расстраивались. Мы стремились лучше, лучше, лучше. Но в этом году мы еще поедем на Закарпатье. Э, выигрывать призы. Я хочу, чтобы все понимали, что танцы это очень красиво. Это искусство. И я хотела бы стать хореографом. Я хожу на кружок творчества мастерня И еще хожу на кружок веб-дизайна. -веб мы... На кружке в дизайн рисуем на компьютерах, э, всякие фигуры делаем. За три года у нас вот сейчас ребенок пошел в первый класс в гимназии 91-й. Я не буду рассказывать, ничего и много говорить, но скажу одно. Когда мы осенью, как положено, определились со школой и пошли на подготовительные, мы посетили несколько занятий, и нам педаг... учительница, которая набирала класс, сказала, говорит, ваш ребенок. Уже до першого класу педагоги центру Сонях не лише розвивають творчі здібності обдарованих дітей, але й вчать їх людяності та взаємопідтримці любові до рідного краю. Отож, нині заклад приєднався до благодійних акцій на підтримку українських солдатів. В преддверии нашего открытия творческого сезона Центр детского творчества вместе с администрацией, с детьми проводит две акции. Первую акцию мы назвали «Лист по раненому». Это идет всеукраинская акция. Будут подходить детки, взрослые, писать письма с поддержкой, с благодарностью. И еще у нас будет акция У нас є наш соотечественник Василій Стуженко, який зараз лежить в лікарні, і дуже очень нужна фінансова допомога. Діти разом з батьками активно долучалися до добрих справ. А згодом хтось із маленьких глядачів приєднається і до творчих чи спортивних гуртків центру. Переконана керівник закладу Олена Андросова. На открытии творческого сезона будет дан очередной старт для ребятишек творческих Саксаганского района, которые к нам ходят не первый год и которые придут к нам первый раз. Сегодня у нас идет презентация кружков. Здесь у нас будет выставка детского творчества, которые поделки выставляются наши воспитанников кружков декоративно-житкового искусства. Будуть показане показательнее виступлення кружка «Рукопашний бой і концерт. На цій мажорній ноті ставимо крапку у сьогоднішньому випуску свіжі новини. Завтра в студії для вас працювала Анна Паукова. До побачення і нехай все буде добре.